Всем привет! Меня зовут Елена. И сегодня я расскажу вам, куда привез меня этот путь. Это была самая ужасная ночь в моей жизни. Колеса этого поезда стучали всю ночь. Мы не могли спать. Лиза все время спрашивала: это ракеты? Нас стреляют, нас бомбят. Я не могла успокоить детей. К утру мы немного успокоились, немножко поспали. Некоторые участки поезд разгонялся так быстро, что мы думали, или он рассыпется, или взлетит. Мы приехали в город Луцк. От Луцка мы ехали еще маршруткой, приблизительно 2,5 часа, через всю Волынскую область. Город Нововолынск. Теперь я покажу вам квартиру, в какой мы будем жить до весны, а то и до окончания войны. Это небольшая прихожая. Сейчас я включу свет и покажу вам эту квартиру. Она небольшая. Ремонт тут не делался очень давно. Здесь жила пожилая женщина. Впереди у нас ванная комната. Вот такая она была. Но здесь есть недалеко от нашего дома магазин «Аврора». И мы чуть-чуть эту ванну преобразили. Покажу потом. Дальше по коридору у нас идет кухня. Квартиру нам сдали люди. Значит, его зовут Андрей и Галя. Перед нашим приездом они сделали небольшой косметический ремонт. Мы им очень благодарны. Очень хорошие люди, добрые, душевные. За окном вот у нас такой вид. Есть небольшой холодильник. Нам хватает. Да, Лизунька? Да. Справа от входной двери у нас зала. Большая, вместительная. Деревянные полы, ковры, старая мебель. Как я и говорила, здесь жила пожилая женщина. Это спальня. Нам тут тоже сделали ремонтик. Вот такая здесь спальня. Да. В этом городке возле каждого дома вот такие вот дома, 3 этажа. Возле каждого дома вот такие площадки. Горка, скамеечка. Такие вот там вот дальше, чуть-чуть за машинами, опять же такая вот площадка. Только чуть-чуть другие. Там, по-моему, двойная такая большая штучка, как она называется. Ну, двое детей сядут и туда-сюда. Такая качеля. И вот такая машинка или горка. Ну, вот такие яркие возле каждого дома. Вот в этом доме мы сейчас живем. На 3-м этаже. Снимаем здесь квартиру. Двухкомнатную, небольшую, угловую. Не ахти. Но то, что есть. Как я говорила, в каждом дворе, через каждые 100 метров вот такие вот майданчики. Идем мы гуляем. Помаши ручкой. Передай привет нашим. У тебя все хорошо?
Еще мы нашли такую площадку, но это как не центр, а вот этой улицы. Вот везде вот детские площадки есть. Центральная улица вот там. Вот здесь фонтан, наверное, летом. И здесь вот такая все равно маленькая площадка детская. Очень много для детей вот таких площадок. Мы тут гуляем теперь. Сегодня погодка хорошая. К вечеру солнышко вышло. Вот это какая-то школа. Очень красивые дома, небольшие. Это, как нам сказали, это центр города. Это, наверное, старый город. Там двухэтажные дома, двух- и трех. Небольшие домики. Вот меня удивило, что очень много яблок. Деревья и вот красная яблоня, зеленые яблони вот тут. Вот. Очень много яблок таких. Походу шикарно. Возле каждого такого дома трехэтажного такие вот клумбы. Георгины красивые такие. Везде так зелень. Летом тут вообще, наверное, так шикарно вообще. Очень красиво. Там на той стороне улицы, там двухэтажные домики, тут трехэтажные. Очень красиво. Бравая команда. Идут за пончиками. Тут на этой улице много кафе. Скажи, вкусные пончики? Угу. Да. Тут вкусные пончики? Да. У нас таких не делают, да? Да. Нет, почему? В АТБ есть еще. Есть. Но тут вкуснее, правда? Идем в магазин Аврора, чапаем, да, Лизунь? Как красиво. Чапаем в магазин Аврора. Сегодня хозяин нам привез стиральную машину. Теперь надо купить порошок, да? Сеточку для мелкого, для носочков, для чулочков. Вот идем. И какую-нибудь игрушку, да? Берем игрушку какую-нибудь. Будем покупать? Да, я бы хотела конка и нос. Хорошо. Сейчас зайдем. Еще что такое? Осень, золотая осень. Очень красиво здесь. Ну иди, ноги под... Сегодня у нас 25 октября. Погода за окном пасмурная, идет дождь. Зашла в наш любимый магазин Аврора, купила детям развлечения. Вот такая вот холофайбер.
Надо все сшить. Здесь иголочка. Иголочка такая пластмассовая для деток специально. Будем сейчас. Есть инструкция. Есть инструкция, как вышивать. То есть как пошить этого лемурца. Лизе купила лемурца, а Саше купила кита. Захотел кит. Один набор стоил 24 гривны, это по акции. Раньше они стоили 56, сейчас один набор 24 гривны. Купила, ну я так вижу, буду вышивать я сама. Ой, нет. Не получается? Хорошо, сейчас я сделаю. Хорошо. Так это попал. Нашла рядом от нас магазин польский. Считаю, что недорогой. Вот купила майонез 400 грамм. Хайнц 34 гривны. Польское молоко литра 3,5 жирности 29 гривен. И думала, что это польские сосиски. Это, кажется, луцкие сосиски. 95,90. По акции были 99,90 копеек были по акции. Вот, здесь 956 грамм. Сегодня мы ходили, получали гуманитарную помощь. Значит, сейчас покажу, что в Нововолынске дают одноразовую какую помощь. Лапша, пачечка 250 грамм, полкилограмма таких макарошек, упаковочка риса, 4 пакетика по 125 грамм, значит, молоко долгого хранения по 200 миллилитров, 4 штучки, полкилограмма муки, нет, килограмм муки, что думала, что килограмм муки, пачечка шпагетти, 2 упаковочки таких вот такого печенья, шоколадное, молочное, наверное, 2 банки больших, не знаю, что тут в этих банках, когда откроем, я вам расскажу, что тут в этих банках. Так, это говядина, баночка говядины, 2 баночки таких небольших паштета. Так, теперь большая баночка паштета тоже. Так, баночка спаржи. Так, это у нас суп. Для супа, наверное, заготовка какая-то. Так, баночка кукурузы. Томаты. Такая баночка. Баночка фасоли 400 грамм. Баночка нута. Так, и вот такой вот булочки для гамбургера. И упаковочка ризотто. Это рис, наверное, понимаю, упаковочка. Тут 200 грамм риса. Так, из мыльно-рыльных у нас шампунь. Еще шампунь. Это, наверное, гель для душа. Не знаю, как крем. Может, мыло, не знаю. Так, 2 упаковочки зубной пасты. Детская зубная щетка у нас 1 ребенок. И 4 взрослых. И 8 кусочков мыла. По 15 грамм. Так, вот это все нам дали гуманитарной помощи. Я так поняла, это одноразовая помощь. Вот. Спасибо им за это. Да, Лизунь? Ага. Я никогда их не держал себя на руке, ва.
Иди сюда ко мне. Иди сюда. Саша, смотри, какой повелитель. Круто, да. Круто? А я говорила, круто.